870, да? Кетті видеозапись. Друзья, с вами Ренат Малышев. Ну, не они родственник Елены Малышевой. Вот мы костер сжигаем. Потому что нам негде спать. Сейчас мы до утра посидим. Эй, что ты там глаза свои прикрываешь? Вот она, глаза прикрывай. Спокойно в машине ляг и спи. Можно домой вообще. Яр, братан. Проблем нет. Ну, Там озеро. Сауна ғой. Бір керемет екен. Час посидим. Еще сходим, да? Вот костер, а. Вот чайник. чайник закипел? Нет? Нет еще. Сейчас я маленький огонек. Ой, под рахат. чайником. Бір рахат болып отыр. Болды, осылай шығып тұрыңдар анда-санда. Рахмет.